गुरुदेव की जय। लीला प्रभु श्री भक्ति श्री रूप तीर्थांत गोस्वामी महाराज की जय। नितलीला प्रभु श्री भक्ति एकांत नारायण गोस्वामी महाराज की जय। नितलीला प्रभु श्री भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद की जय। सपरिकर गौर हरि की जय। निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। हरे कृष्णा हरि बोल। Yeah. So today you are listening Chaitanya Bhagavat. Okay. Today you are listening from Chaitanya Bhagavat some past time. When Sri Chaitanya Mahaprabhu, one day he sit the bed of Sri Vishnu and all salagram he take this one lap and he gave everybody benediction he gave, everybody benediction he gave. But one disciple of Sriman Mahaprabhu, but he is the standing out of this gate, out of this gate. But Mahaprabhu, he did not invite to him, and he did not give any kind of a benediction, not give any blessing. Then Srivas Prabhu asking, "Oh Prabhu, you calling to every devotees, and every devotee gave to blessed and gave benediction. But why you did not calling to Mukunda? His name is the Mukunda. Why you did not call to him?" Then Mahaprabhu, Mahaprabhu became very angry. Yeah, Mahaprabhu became angry. Well, no, I did not want calling to him. I did not want to give any benediction. Then Srivas Pandit asking Prabhu, why? Yeah, why you want did not give to any benediction? Well, oh, he is the third Jhatia. He is the third Jhatia. Well, what is the meaning third Jhatia? Well, oh, when third meaning is the grass, jasti meaning is the stick. But when he go to association with devotees, he become a devotee. Oh, I am the Krishna's servant and servant is the servant. Oh, I am the eternal, eternal servant of Lord Krishna. Krishna is the my worshipper deity. I am servant of Krishna. But when go to devotees, then all devotee give to so much respect. Keep telling I am the devotee. But when sometime going to Jnani, Mayavadi, Brahmavadi, impersonal person, then telling, oh, I am the Brahma, Sarvam Khalidam Brahma, everything the Brahma, Aham Brahmasmi, I am himself a Brahma, Tattvamasi, you are same, Lord, I am the Lord, So when the going associates of Brahmavadi, then telling, oh, I am Brahma. So is the third Jatiya, meaning when going any party, he become like this, when his party going devotee, become devotee. And when the Jnani become Jnani, is the third Jati. I don't want to give any benediction to him, he is the, Sahaj, he is the looking always is the own benefit, So I don't want to give to mercy to him. Can tell him? Сегодня мы послушаем лилы из читания Бхагавата. Your sound not coming. Your sound me not coming. Again, asking everybody listening. Меня слышно, нет? My Гурудев sound you are listening, yeah? Yes. Гурудев говорит, меня не слышно. Слышно или нет? Okay. Now listening. Okay. Okay. Итак, мы послушаем истории из читания Бхагаваты. В один из дней Махапрабху являл лилы как Верховный Господь. То есть он сидел и всем давал благословение. Он позвал абсолютно всех своих преданных, кроме одного, Мукунды. Мукунда стоял у входа в дом и не решался войти. И Господь его не звал, и не одаривал его своей милостью. И Шривас Пандит тогда спросил Махапрабху: «О Господь, ты позвал всех, кроме Мукунды. Почему? Почему ты не хочешь позвать его и одарить своими благословениями?» И, услышав имя Мукунды, Махапрабху разгневался. Он сказал: «Я не хочу его звать. Я не хочу одаривать его своей милостью». «Почему?» – спросил Шривас. И тогда Махапрабху объяснил, что Мукунда очень легко меняет свою позицию. Например, когда Мукунда приходит в собрание преданных, он говорит как преданный. То есть он подтверждает, что Кришна – Верховный Господь, что душа является слугой Господа, и что его назначение как души – служить Богу. Так он ведет себя с преданными, как бы будучи тоже преданным. Но когда он приходит в общество Брахмавади,
Он говорит совсем по-другому. Он уже забывает то, что он говорил о преданности, и соглашается с Майявади. Он соглашается, что Господь – это Браман, что душа – это Браман, что душа является Господом. Он соглашается, что все является Богом. Он соглашается с тезисами «ты есть то», то есть с тезисами Майявади. И поэтому Махапрабху говорит: я не хочу видеть его, я не хочу одаривать его своей милостью, потому что он легко меняет свою позицию. Он не всегда говорит о бхакти, он только в обществе преданных говорит о бхакти. А когда он приходит, например, к Майявади, Finish. нет, no, он соглашается с тем, что говорит Майявади. Yes, Hare no, Krishna. yes, finish. Hari Bol. Yes. Gurudev, can you hear Yeah. me? I finish. Oh, sometimes stop. Now, okay? Yes. Okay, Hare Krishna. So then Srivas telling, oh Prabhu, you, why you are so much angry to him? Why angry? Well, oh, if somebody telling, Jnana is the superior than bhakti, so I cannot tolerate to this thing. If somebody telling, oh, Jnana is the superior, yeah, why I am come this material world? I established this bhakti, established this bhakti. But if somebody telling, oh, Jnana is the superior, this meaning he beat my body through this stick. He beat my body. But why? But why beat my body? But I am the eternal. My pastime is the eternal. My pastime eternal. My body also eternal. All Ved, Puran, everywhere. They are doing so much glory to me. But who is the impersonal, Mayavadi? They are saying, oh, why now Ram and Krishna came this material world? Before they are also became Brahma. When Maya catched them, now they are becoming Jiva. Now is Ram and Krishna. When he also left this body, he also merged this Brahma. That meaning, they are, when listening this Krishna Katha, they are thinking this Krishna Katha is not immortal, is not eternal. This Krishna's pastime also, this is the Maya, this is Maya. So one day, this Krishna's pastime not eternal. So Mahaprabhu becomes so angry. I cannot tolerate this thing. So I don't want to give this bhakti. Then Mukunda becomes so upset, so upset. Then Mukunda telling, oh, if Mahaprabhu did not give mercy to me, then I can left my body. Can you asking Mahaprabhu? He never doing mercy to me. Never doing mercy me. So Srivas Pandit asking Mahaprabhu, oh, Mukunda asking, are you never doing mercy to Mukunda? Then Mahaprabhu telling, okay, I am gave mercy, but after billions birth, after billions birth, 40, 1 million, 10 millions, birth after I gave mercy to him. And when Mukunda he listening, then he try to dancing, he dancing. Oh, one day I got must, one day I got must, one day got. He start to dancing, so much dance, so much happy. Why? Mahaprabhu, when he told one day he got to me, one day I got this mercy. Then he becomes so happy. Итак, Махапрабху объяснил, почему он не хочет видеть Мукунду. И потом Махапрабху добавил: я не могу терпеть, когда кто-то говорит, что гьяна выше, чем бхакти, потому что я не зашел в этот мир, чтобы установить бхакти. Тело Господа, то есть мое тело, говорит Махапрабху, вечное, мои игры вечные. Но как считают Майявади? Майявади полагают, что все есть Браман. Когда Браман попадает под влияние иллюзорной энергии, материальной энергии, майи, он становится дживой и не сходит в этот материальный мир. Поэтому, когда Майявади слушают об играх Господа, об играх, например, Рамы или Кришны, они не считают, что это вечные лилы Господа. Они считают, что это Браман, который попал под влиянием майи. Под влиянием майи, иллюзорной энергии, внешней энергии, эта душа совершает свои игры здесь, и затем, когда она освободится от влияния иллюзорной энергии, то снова станет браманом. То есть они считают, что Рама и Кришна
это души, которые попали под влияние иллюзорной энергии. И потом, когда они освободятся, они смогут опять стать браманом. То есть они считают положение брамана наивысшим. Но это не так. Ведь игры Рамы и Кришны полностью свободны от влияния иллюзорной энергии. Это вечные игры. Поэтому Махапрабху говорит, когда кто-то сравнивает мои игры с временными играми, которые совершаются под влиянием майи, это подобно тому, как мое вечное тело бьют палкой. То есть указывая как бы на то, что мои игры являются временными, а не вечными. Поэтому я не могу этого терпеть. И я не хочу проливать свою милость на Мукунду. Тогда Шривас спросил его, неужели ты никогда ни в одной из жизней не одаришь милостью Мукунду? Потому что когда Мукунде сказали об этом, он очень расстроился и просил спросить, неужели Махапрабху никогда не прольет на меня свою милость? И Махапрабху сказал, хорошо, я одарю его своей милостью, но через коти, через 10 миллионов жизней. И когда Мукунде рассказали об этом, он начал танцевать в блаженстве. Он поднял руки вверх, танцевал и радовался, что через 10 миллионов жизней, пусть даже через такой долгий срок, но Махапрабху неизменно одарит его своей милостью. То есть однажды этот день непременно настанет, потому что он все равно обретет милость Господа. Yes, so okay. And here Prabhupada, Prabhupada, he gave a commentary. And when he start to dance, oh, one day I must get Mahaprabhu Bhakti. When he start to dance, then Mahaprabhu, oh, okay, calling to him. Now calling to him. And when Sri Mukunda came, then Mahaprabhu, he gave mercy to him. Oh, one moment, the million, a billion birth is the past. You don't worry. One day you got Krishna Bhakti. So I do. You are always my eternal association. Why? This is the Mukunda. He is a very good singer. You are always singing Jai Jai Gora Chander Arati ko Sobha. They are telling Sanjaya Mukunda Adi Gai. They are singing Sanjaya Mukunda Adi Sab Gai. Sanjaya Mukunda always, when Mahaprabhu Arati going, Sanjaya Mukunda always singing the Mahaprabhu Kirtan. So he is the eternal associate of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Hello, I want to taste you, always my devotee. You are must one day get prem. Now Prabhupada telling why when Mukunda he listening after after billions birth, after you must get my prem bhakti. Why Mukunda becomes so dance? Why? So Prabhupada he gave commentary, and what happening? Who is the following? This is the impersonal, this is the Brahmavad, Mayavad, who is the following. Then what happening? This name is the Sajujya Mukti. Sajujya Mukti is they are completely merged to this Brahma. When they are merged to this Brahma, then what happening? Completely he merged this, we are the eternal associates of Lord Krishna. Eternal associates. One day you can get bhakti of Krishna. He is the finishing this mode. Why he completely merged this Brahma. He never this life and life, this life become destroyed. Never they can get this Krishna prema, Krishna bhakti ras. Never releasing this bhakti. Releasing this bhakti, never. So sometime devotee is telling, oh, even I can go to Narak, Helen's planet, but you did not want to get this mukti, Brahma Sajujya. You are never want to get this Brahma Sajujya. This is the complete, this is the part of the spiritual life. But when Mahaprabhu he told, one day you must get this Krishna Bhakti after billions birth, then oh, when Mahaprabhu he told one day I got this bhakti, one day I got this bhakti. Why Mahaprabhu told this thing, So one day I got, so he just try to start to dance, try to start to dance. This way here, they will teach to us. Yeah, what is that teach to us? Oh, you are also believe to, Mahaprabhu what is telling, you are one also believe to this thing. Oh, when you are kept this spiritual life, when you are coming this spiritual life and this Guru Parampara, one day you are must get this Krishna Bhakti.
but you did not follow this impersonal path, completely reject. Then you one day must got this Krishna Bhakti. You are never become any hopeless life, not any hopeless life. Always the utsahat, nisyat, dharjat, tat karma pravartanat, sangatyagat, sattvavriti, sadabhir bhakti prasidhati. So necessarily always this six, this how the six principle you are try to must follow this six principle. Итак, услышав, что Махапрабху, пусть даже через месяц, через 10 миллионов жизней, но прольет на него свою милость, Мукунда начал радостно танцевать. И когда Махапрабху сказали об этом, сердце Махапрабху растаяло, и он сказал: позовите Мукунду. И когда Мукунда пришел, Махапрабху сказал: я одарю тебя своей милостью сейчас. Я сейчас дам тебе благословение, не через 10 миллионов жизней. Я одарю тебя благословением, что ты однажды обретешь Кришна прему. И Мукунда стал очень доволен. Шрила Прабхупада объясняет в комментарии, почему Мукунда так обрадовался, когда Махапрабху дал ему благословение. Шрила Прабхупада объясняет, что когда душа сливается с Браманом, то есть с безличным сиянием Господа, совершается саюджья мукти, тогда душа полностью забывает свое предназначение. Ведь природа души – служить Богу. Но когда душа сливается с сиянием тела Господа, ни о каком служении не может идти речи. То есть душа лишается служения Богу и лишается радости, ананды, которые можно испытывать, служа Кришне. Поэтому саюджья мукти, слияние с безличным аспектом Господа, с сиянием Его тела, неблагоприятно для духовной практики. И когда Махапрабху сказал, что однажды ты обретешь Кришна прему, Мукунда возликовал, потому что если Господь сказал, если сам Махапрабху дал такое благословение, значит, однажды неизменно это сбудется. Поэтому и мы тоже, когда ступаем на путь духовности, должны обладать верой в слова Писаний, в то, что говорит нам Махапрабху, в то, о чем говорит нам Гуру Парампара. Если Гурудев, Вайшнавы, сам Господь дают нам наставления и заверения, значит, однажды неизменно это произойдет. Поэтому нам нужно не терять никогда веру, не становиться безнадежными, то есть не терять свое воодушевление. Говорится: «Утсахан нищаят дарьят, татат карма правартанат, сангат тягат сатовритек, шабхир бхактир прасидхяти». What is the meaning? Can tell this meaning, okay? Есть 6 аспектов, которые благоприятны для духовной практики, благодаря которым наша духовная практика становится сильной. Утсахан, у нас всегда должно быть воодушевление. Если гуру сказал, если вайшнавы сказали, значит, неизменно так произойдет. Нищаят, у нас должна быть уверенность, то есть воодушевление и уверенность. У нас должно быть также терпение. Мы должны понимать, что мы, если следуем духовной жизни, совсем немножко, и если нет еще результатов, значит, означает, что мы ранее очень много грешили, и нужно продолжать совершать духовную практику, и однажды мы обретем совершенство. Также нужно следовать всегда по стопам предыдущих ачарьев, то есть следовать тем регулирующим принципам, принимать то, что благоприятно для бхакти, отвергать то, что неблагоприятно для бхакти, и так неизменно мы достигнем успеха. Yes, so here, then Mukunda then start to weeping below Prabhu, I am the association, bad association, this Mayavadi, Brahmavadi association. I forget everything, this is why this association is the main thing, If sitting the association of Mayavadi, then what they become Mayavadi. When the association devotee, then you become a devotee. Then start weeping, oh, I am doing this fault. You forgive my, you can forgive my offense. You can forgive my offense. So here, here Prabhupada is telling, yeah, main thing is the bhakti. If you have no bhakti, then what happening? Like this, give example of Duryodhan, Duryodhan, he have no bhakti, he have no bhakti. Even he take the darshan of Krishna. When Krishna, he came to house of Duryodhan, house of Duryodhan. Then Duryodhan, he the Santi Dut, Santi Dut. How, now Kuru and Pandav, they are between going to very big fight, big to fight. Now Krishna telling one last chance, I have become messenger and
tried to telling to Duryodhan, oh Duryodhan, no need anything Pandavas, only 5 village you can give to Pandavas. They become happy, whole kingdom you can take to enjoy. But that time Duryodhan, well, without fighting, I cannot give anything to them, anything to them to Pandavas. Yeah. Then Duryodhan, is making so many preparation to Krishna. Maybe I paid to something. Krishna became happiness. Then Krishna did not accept anything. Krishna telling, then Duryodhan telling, oh Krishna, fast you can came. I am making so many preparation for you. Fast you can eat. Then after you can discussing. Then Krishna telling, one person, 3 places he can eat. Well, where if somebody friendship can eat there. Well, Duryodhan telling, I am not your friend. Well, you are not my friend. Why? Who is my devotee's friend? He is my friend. And Pandavas is my friend. But you are the enemy of Pandavas, so you are my enemy. Then somebody eat. If somebody hungry, then somebody eat. But I am Atmaram, Atmakam. Always I am satisfied. I am no hungry. Third place is the eating. Which purpose you can go there? If your purpose become fulfilled, desire fulfilled, then you are thinking, okay, which purpose I am coming, my desire fulfilled, I can eat. But which purpose I am came, this purpose is not fulfilled, so I did not eat. Then, well, where can I eat? Well, I can eat anywhere. So he went to where? Viduru's house. He gave the skin of banana. Krishna, by very love affection, he ate the skin of a banana. So Duryodhan, he take darshan of Krishna, but what happening? He died. Last time in the big fight, he became a die. Telling, if you are not bhakti, if you are take the darshan of a Lord, but not happening anything. Second example giving like this Kansa. Yeah, Kansa, he also take darshan of a Krishna. He also take darshan of Krishna. But what he try? Whole life he try how I can kill the Krishna. He sent to Putana, Agasura, Bakasura, Krishna himself. When he came to Mathura, that time he also tried to fight with Krishna. He also died. Ravan, he also take darshan of Rama, but he have no bhakti. He also last time he also died. And also Rukmini Krishna when kidnapped the Rukmini, that time also so many their king also come there, doing fight with Krishna, but Balaram Prabhu killed everybody. So gave example here, Prabhupada telling, if you are not a bhakti, but if you are take darshan of a Lord, but not happening anything. Why? You have no any bhakti. So main thing is the bhakti. So Mukunda telling, oh Prabhu, I did not believe this bhakti. So I am very, very, unfortunate. Итак, Махапрабху одарил благословениями Мукунду, и тот был очень счастлив. Махапрабху сказал: «О, Мукунда, ты мой вечный спутник, я просто хотел проверить тебя». Но Мукунда сказал: «Господь, пожалуйста, прости меня, я оскорблял Бхакти Деви, соглашаясь с Майявади, пожалуйста, прости меня». И Прабхупада в комментариях объясняет, что очень важно, с кем мы общаемся. То есть эта лила учит нас тому, что если мы будем общаться с Майявади, мы будем перенимать их настроение. Если будем общаться с преданными, тоже потихоньку станем преданными. Поэтому самое главное – это то, с кем мы общаемся. И важнее всего – бхакти. Если у нас есть бхакти, Господь принимает наше служение. Прабхупада приводит 4 примера в комментариях. Первый пример – Дурьоданы. Дурьодана получал даршан Кришны. Он видел его, но у Дурьоданы не было бхакти, не было любви к Богу. Поэтому чем все закончилось? Дурьодана в конце умер. Кришна даже приходил в дом Дурьоданы, как посланник мира, между Пандавами и между Кауравами, потому что Кришна хотел исключить битву. Он просил Дурьодану: «Пожалуйста, дай Пандавам 5 деревень, все остальное царство оставь себе, наслаждайся им, отдай всего 5 деревень Пандавам». И Дурьодана, когда услышал это, разгневался. «Что? 5 деревень? Да я даже не дам им место, куда можно воткнуть иголку. Какие 5 деревень? Я без битвы ни клочка земли им не отдам». И Кришна захотел уйти после такого ответа.
Но Дурьодана сказал: пожалуйста, прими угощение в моем доме, прими пищу. Кришна сказал: я не могу. Почему? Удивился Дурьодана. И Кришна объяснил, что люди кушают в 3 случаях. Первое, когда они голодны. Но Кришна сказал: я аптарам, я аптакам. Я никогда не испытываю голод. Я черпаю удовлетворение сам в себе. И поскольку я не голоден, то я не могу кушать. Вторая причина, сказал Кришна. Кушают, когда есть отношения, например, дружеские отношения. Дурьодана спросил: я что, не друг тебе? Кришна сказал: нет, потому что ты враг моих преданных, ты враг пандавов. Если бы ты был другом моих преданных, другом пандавов, ты был бы и моим другом. Но поскольку ты враг моих преданных, ты враг и мне. Мы с тобой не друзья. А поскольку мы не друзья, я не могу с тобой кушать. Третья причина, когда кушают вместе. Если дело увенчалось успехом. Но Кришна сказал: я пришел к тебе, чтобы договориться о мире, но ты отверг мое предложение. И поскольку ты отверг его, мы не смогли договориться. Я не смогу с тобой покушать. Тогда Дурьодана сказал: где же ты покушаешь? Кришна сказал: где угодно. И он пошел в итоге в дом Видуры, и там Видурани, жена Видуры, кормила его шкурками от бананов. Но Кришне было вкусно, потому Hare что самое... Krishna. Харе Кришна. Потому что самое главное – это бхакти. Итак, Дурьодана видел Кришну. Кришна приходил в дом Дурьоданы, но Дурьодана не обрел блага, потому что у него не было любви к Богу. И в конце, во время Махабхараты, Дурьодана умер. Камса, он тоже видел Кришну. Но о чем думал Камса? Всю свою жизнь Камса строил планы, как можно убить Кришну. Он посылал разных демонов – Путану, Агасура, Бакасура. И когда Кришна в итоге пришел в конце к Камсе, он захотел его убить, и в итоге погиб сам. Шишо Равана тоже получал даршан Господа Рамы, в итоге умер, потому что не было бхакти, не было любви к Богу. 4-й пример. Шишупала. Когда Кришна похитил Рукмини, многие царевичи были там, и многие хотели также завоевать руку и сердце Рукмини. И многие захотели сражаться с Кришной ради этого, но Баладева, Баларама, убил их всех, потому что у них не было любви к Господу. Поэтому Прабхупада объясняет, что самое главное – это бхакти. Если есть бхакти, то все будет неблагоприятно. Если бхакти, любви к Богу нет, то все будет неблагоприятно. I think. Yeah, now here, yeah, now give example. Which person they are attend to Lord? Which person they are without bhakti they are did not got. Even take the darshan of Krishna. But which person take darshan to Krishna, but they have bhakti, so they are attend Krishna bhakti. They are give example. This is the Kubja, Kubja. When Krishna went to Mathura, see the 3 places he became banned, three places is the banned, But when Krishna and this which is Sakha, when you go to Mathura, yeah, then all Sakha telling, oh Krishna, if you have some tilak, then you are become very good, look like very good. Then he said Kubja, every day he go to doing decorate to take nice tilak and doing decorate to Kansa. Then Krishna telling, oh beautiful girl, oh Sundari, oh beautiful girl. Then Kubja, she saw who? Then he saw Krishna and Balaram. Oh, very beautiful, One is the black color, one is the golden color. Very beautiful. Then Krishna tell, can you give some tilak to my friend and me? But why no? Then Kubja doing very nice decorate to put tilak and decorate to Krishna and this Sakhas, Then Krishna, what he did? He became before the 3 places the band. But Krishna, when he touched to her, she became very street, He became okay. She became very beautiful, very beautiful. Then she cast to Krishna's cloth. Oh Krishna, you gave this beautiful form you gave to me. Only you can enjoy this beautiful form. Then Krishna tell you, don't worry. Now I am going kill Kansa. After I can came to you, Don't worry after. So she have a bhakti. When she take darshan of Krishna, Krishna he gave to bhakti to him. Second person, Jagya Patni. When Krishna went to cow grazing, cow grazing, this Sakha telling, oh Krishna, today you are so much hungry. Can you arrange some prasad? Well, you don't worry. Near there some Jagging Brahman, they are doing sacrifice Jagya. You can go there and tell my name and Balaram name. There must give something. But when Krishna friends go there,
telling, oh, Krishna, Balaram, they are came to very close and they are so hungry, they are asking some prasad. But when they are listening, they did not give any answer. They did not pay anything. Then Krishna telling you, don't worry, you can go to this, their wife, their wife is the Brahmani, they are they are my very good devotee, very good devotee of mine. If you go there, they must give something. Then telling, they are Brahman, they are know all Veda, Puran, they are doing always sanskar, they are doing, so much, they are colors there. They did not understand you. How they are ladies, they are understand you. They are always impure. They have not qualified person study this Veda. How they are understand you? Then Krishna telling, this bhakti is the independent. It never depend to when somebody so much scholars, so much jnani, then somebody understand. This never depend. Bhakti only necessary to love and affection. You can go there, must there give something. When they are go there and telling, oh, Krishna Balaram came to near, they are hungry, they are want some fruit, and they are making so many preparation for this yajna, but they are take all paraphernalia, all their sweet, all sweet, all pizza, pasta, bors, and all so many things they are take, and they are came to Krishna, and that time this all husband they are try to stop to them. Well, if you go to out of this house, you cannot enter. Well, you are never coming your house. You are staying with Krishna and doing Krishna seva. And when they are coming, their own hand pay to Krishna. And after what happening, this Jagingi Brahman, Brahman, they are fire to himself. Oh, our life is the fire of my life. And my life completely useless, These ladies, they are no, any qualified, they are always impure, they are not study faith, but they are not genuine, secret thread. But you are so much, so much you are qualified person. But himself, Supreme Personality, Godhead, himself, Krishna came, but you are don't understand to him, you are don't understand to him. You are did not pay to, but this ladies, they are completely impure. Yeah, they are went there and paid to Krishna, and Krishna he gave benediction and accept to them, Then when Krishna telling this wife, you can return to now house. Well, you are not. You are telling you are never return. You are telling. Then Krishna telling you, don't worry. When you return to your house, your husband not upset to you. They are worship to you. They are worship to you. Rare when this Jagyapatini coming, they are all husband. They are worship this lotus feet. Oh, you are very very fortunate. Why? Krishna is the Supreme Personality Godhead. What you are did, what is the aim and object, how you can pacify to Lord. But himself, Lord came and he asked some fruit, you are did not. But you are complete impure, but you are go there, take darshan and fed. So your life is successful. Their husband worshipped their lotus feet, So here he telling Jagyapatini, they are bhakti. Through this bhakti, they take darshan of Krishna. On hand, they are paid to so many preparation to Krishna, and their Krishna also gave to benediction and gave to their bhakti also gave. So here telling main thing is the bhakti. If you have your heart is the bhakti, Krishna only want your love and affection. Это были примеры, когда у людей не было бхакти, не было любви к Богу, и они не смогли обрести благо. Теперь другие примеры, когда была любовь к Богу, и поэтому люди смогли обрести благо, получить даршан Кришны, получить его благословение. Первый пример – это Кубджа. Когда Кришна и мальчики... अभी मैं ना रसिया में क्लास दे रहा हूँ, उन लोग का समय नहीं था. मैं थोड़ी सी 10-15 मिनट बाद में फोन करूँ. हाँ, ये tell. Yes, but I can't. Okay, translate. I hear your voice. Yeah, okay. Итак, когда Кришна и мальчики-пастушки вошли в Мадхуру, мальчики-пастушки сказали: «О, Кришна, нам бы тилоки еще поставить, чтобы выглядеть еще лучше». Кришна сказал: «Почему нет?» И он увидел Кубджу. Кубджа каждый день приходила к Камсе, ставила ему тилоки и украшала. Ее тело было изогнуто в 3 местах, то есть она была некрасивая. Но Кришна обратился к ней: «О, Сундари, о, красавица!» Он позвал ее.
И Кубжа сначала даже не поняла, что обращаются к ней, потому что ведь она была страшненькая. И Кришна спросил ее: «Не могла бы ты украсить меня и моих друзей?» И Кубжа сказала: «Почему нет? Я могу это сделать». И она нанесла чудесные тилоки на лицо Кришны и на лицо его мальчиков-пастушков. И в благодарность за это Кришна прикоснулся к ней и сделал ее ровной. То есть у нее стала прямая осанка, и она стала очень красивой. И тогда Кубджа воспылала любовью к Кришне. Она потянула его за одежды и сказала: «О, Кришна, этим красивым телом я обязана тебе, поэтому только ты достоин наслаждаться этим телом». Кришна сказал: «Не переживай, я убью Камсу и потом приду к тебе, я исполню твое желание». Так Кубджа, поскольку обладала любовью к Богу, получила его милость, получила его благословение. Второй пример — Ягьи Патни, то есть жены браманов. Однажды Кришна и мальчики-пастушки шли по лесу и проголодались. Мальчики сказали: «Кришна, так кушать хочется, мы такие голодные. Пожалуйста, организуй что-нибудь, чтобы мы могли покушать». Кришна сказал: «Неподалеку браманы проводят ягью. Идите к ним, скажите, что Кришна и Баларама проголодались, и они вам что-нибудь дадут». Но когда мальчики-пастушки пришли к браманам, те отказали им. Они не дали абсолютно ничего. И мальчики вернулись ни с чем. Кришна сказал: «Не расстраивайтесь. Идите к женам браманов. Попросите их что-нибудь дать вам». Мальчики сказали: «Ну разве они что-то нам дадут? Браманы, которые изучают Писания, Веды, Пураны, они не смогли понять тебя. У них есть священный шнур. Они изучают священные труды. Они очень ученые. И даже они, такие следующие личности, не могли постичь тебя, Верховного Господа, и ничего тебе не дали. А их жены? Их жены — это просто женщины. Они бывают нечистыми, у них нет священного шнура, они не изучают ведические писания. Как они могут понять тебя?» Но Кришна объяснил, что бхакти не зависит от того, мужчина практикует преданное служение или женщина, не зависит от учености. Бхакти проявляется только в любви и привязанности. Поэтому Кришна сказал: «Идите к женам браманов, попросите их». И когда мальчики пришли к ним, к женам браманам, те так обрадовались, услышав, что Кришна и Баларама хотят покушать, и все, что было приготовлено для ягьи, для огненного жертвоприношения, они отдали Кришне и Балараме. Они пошли к ним и своими руками смогли покормить Кришну, получить его даршан, обрести его милость и благословение. Но им тоже пришлось столкнуться с трудностями, потому что мужья им сказали: «Если вы сейчас уйдете, вы можете не возвращаться». И жены браманов сказали: «Ничего страшного, мы останемся с Кришной и будем служить ему». Они не испугались, они все равно пошли служить Господу и получили его милость. И в это время, когда они ушли, браманы прозрели. Они поняли, что же мы делаем. Ведь мы для чего изучаем Писание? Чтобы обрести любовь к Богу, чтобы порадовать Его. Но Кришна, сам Верховный Господь, попросил нас об угощениях, и мы Ему отказали. Какой же прок в нашей учености? В чем смысл тогда изучения Писаний, если сам Господь пришел, цель нашего обучения, и мы отказали Ему в том, чтобы накормить Его? Так они сокрушались. И в это время, когда Кришна был с брамани, с женами браманов, он дал им благословение. Он сказал: «Возвращайтесь домой, не бойтесь, мужья примут вас, они не выгонят вас, и они будут поклоняться вашим лотосным стопам». Так и случилось. Когда браманы вернулись домой, их мужья браманы не стали их ругать. Вместо этого они сказали: «Вы такие удачливые, несмотря на то, что вы женщины, несмотря на то, что у вас нет священных шнуров, и вы не изучаете Веды, вы смогли постичь Верховного Господа, у вас есть любовь к Нему, поэтому мы поклоняемся вашим лотосным стопам, поэтому мы преклоняемся перед вами». Это второй пример, когда бхакти дарует подлинный даршан Господа и помогает обрести Его милость. Поэтому Прабхупада объясняет, что самое главное – это бхакти. Yes. So here Vrindavan Das Thakur telling, who is devotee, through this bhakti, they are become very big person, they are become very greatest person. Who is the person? Then he gave example like this in Narad. Narad, he followed this bhakti. He associates our devotees. When he doing service to our devotees and associates our bhakti, he telling own pastime this Vyasdev. Now I am became now big devotee. When go heaven planet, Indra telling, oh, Gurudev is the coming, Gurudev. But when going Vaikuntha Lok, there also everybody worship to me. When go to Goloka Vrindavan,
There also everybody worship to me. You know, where going, I am everywhere, everybody telling, oh, Gurudev is coming, Gurudev is the coming. Everybody, they are glory to me. And Narad, yeah, very great devotee. Like Vyasdev, he is the devotee. He is the Balmik, you know, he is the devotee. Dhruva, Prahlad, everybody, they are devotee of the Narad. Why I am now today very greatest person? Why? Well, I am mercy of this bhakti. I am following this bhakti. Only through this bhakti I am become very great devotee. Second example he gave, you know, telling now our India, Shiva, Shiva. Everybody worship the Shiva. Why everybody worship to Shiva? One day when Lord, when Lord becomes so happy to Shankar, well, Shankar, what you want? Yeah, then Shankar telling, oh Prabhu, I want only your bhakti. I don't want anything. I want always your service, always by five mouth, always Shankar. He chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Everybody chanting groans. Bola Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Hare Ram, Rama, Hare Rama, Rama Ram. Rama, Hare More Hare. one time. Hare Krishna, Hare Hare Krishna, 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 Krishna Hare Krishna, Hare. Hare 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 Rama, Rama, Hare Ram, Rama Rama, Ram, Hare Hare. Hare So Hare. now our India, so much glory of Shankar. How much they are worship to Krishna. You can say our India more people worship to Shiva. And when Krishna he pleased to Shankar, telling, oh Shankar, I want to give one presentation to you. Well, what you gave presentation? Well, I gave to Gauri Parvati, Parvati. I want Parvati, she is the very look like very beautiful Parvati. Very beautiful. Beautiful. So telling, I want to give to this, this Parvati. Well, Prabhu, I don't want. I want only your bhakti, your prem. But Lord, Shankar last he accept to her. Why? Because she is the devotees, she is the Krishna's devotees. And when Shankar he telling Harikatha, always Parvati listening to this Lord's pastime. So he asked, Shankar he accept to this Parvati and telling, oh Prabhu, only can give to your bhakti. And who is the third person? Hanuman. Hanuman. When Bhagavan Ram, he becomes so much pleased to Hanuman. Why? Hanuman, mercy of Hanuman, Sita came from to Lanka to India, Lanka to. So Ramchandra becomes so happy to Hanuman. Hello, Hanuman, today what you can asking, I fulfill your all desire. Then Hanuman telling, oh Prabhu, bar magau. Well, Prabhu, again and again I want benediction to you. What? Harasi Dehu Srirang. If are you happy to me, what happy to what can I give? Well, Pada Saroj Anupaini Bhakti Sada Satsang. Your lotus feet bhakti, without any desire, bhakti and associates of sadhu sangha. Associates of sadhu sangha I want. Only I want this thing. Then Bhagavan Ram, he gave benediction, this own hand. He gave the head of Hanuman, head. Then Hanuman telling my life is successful. Why? Today Lord himself, he gave mercy to me, gave to bhakti. Only through this bhakti you can control to Lord. Any way you cannot control to Lord. So here gave example, this material world, if you can saw somebody very greatest person, well, this is the only mercy of this bhakti, mercy of bhakti. Telling Anantadev, Anantadev, he carried this own hand, whole universe is the carry. Well, why? How? Well, mercy of Lord Bhakti. So here Vrindavan Das Thakur Prabhupada telling bhakti, if your life you attend this bhakti, then you got everything. Then your glory is going whole world, going glory. Everybody worship to you. So telling bhakti is the so much glory to bhakti. Шрила Прабхупада объясняет, что даже если у вас сейчас нет качеств, но если следовать пути бхакти, то все благоприятно придет. Приводится несколько примеров. Первый пример Нарада.
Нарада сначала не был преданным, он просто общался с преданными, с вайшнавами и служил им. И по милости вайшнавов он стал великой личностью. Когда Нарада приходит в райскую обитель, Индра говорит: «О, Гурудев, Джай Гурудев, пришел Гурудев». Когда Нарада приходит на Вайкунху, его также прославляют. Когда Нарада приходит на Галоку Вриндавана, его и там прославляют. Слава Нарады повсюду. Куда бы он ни пришел, все ему радуются, все его восхваляют. И Нарада рассказывает Ясадеву свою жизненную историю и объясняет, что это только по милости Бхакти, потому что у него было общение с преданными. Только по милости Бхакти он занимает то положение, которое занимает. Второй пример – это Шива. Однажды Кришна был так доволен Шивой, что сказал: «Проси благословения, чего ты хочешь?» И Шива сказал: «Господь, я хочу только бхакти, только любовь к тебе. Я хочу своими 5 устами всегда повторять твое святое имя, думать только о тебе». И Господь исполнил его желание. И кроме того, Господь был так доволен им, что он подарил ему и Парвати, прекрасную Парвати, которая очень красива. Шанкара сначала отказывался. Он говорил: «Господь, зачем мне Парвати? Я хочу просто поклоняться тебе, служить тебе. Зачем мне Парвати?» Но Господь настаивал. И в конце концов Шива принял Парвати. Почему? Потому что Парвати тоже преданные Кришны. Когда Шива рассказывает повествование о Господе, кто слушает? Парвати. По этой причине он ее принял. И третий пример — Хануман. Однажды Рамачандра был очень доволен Хануманом, потому что именно благодаря помощи Ханумана Ситу Деви удалось вернуть с Ланки. И Рамачандра был вне себя от радости. И он сказал: «Хануман, пожалуйста, проси любое благословение, чего ты хочешь». И тогда Хануман сказал: «Бара-бара Барамагау, раз за разом, Господь, я прошу только об одном. Пожалуйста, даруй мне чистое, преданное служение тебе, бескорыстное». Это первое. И второе. Даруй мне садхусангу, общение с твоими преданными. Я хочу только этого. То есть чистое бхакти и общение с преданными. И Рамачандра положил свою ладонь на голову Ханумана и сказал: «Хорошо, я дарую тебе это благословение». И Хануман обрадовался, потому что сам Господь даровал ему эту милость. И поэтому Прабхупада объясняет, что самое главное – это бхакти. Если у вас есть бхакти, вы обретете все. Ваша слава будет разноситься повсюду. Но если нет бхакти, то все неблагоприятно. Yes, Anantadev also. И Анантадев, он держит на своих клобуках все мироздание. Как? Только по милости Бхакти Деви, благодаря силе Бхакти. Yeah. So tomorrow you can listening, tomorrow you can listening Harikatha. 12, here is the 12 o'clock. I think there is the 10 o'clock. 9:30. Yeah, like this, like this time tomorrow also listening, Lord himself, Krishna himself, Lord himself, Mahaprabhu Krishna, he telling what is the glories of bhakti. Lord now himself he doing own bhakti, he doing glories this own bhakti. Who uses scripture, they are telling glories of bhakti. Tomorrow you can listening this. Okay. Завтра мы продолжим в 9:30 утра и послушаем, как сам Господь, ссылаясь на Писание, прославляет бхакти, преданное служение. Yeah, if somebody any question, they can do question. Okay. Если есть вопросы, можно задать. Dandavat Maharaj. Oh, Dandavat Prabhuji, Madan Mohan Maharaj ki jai. Oh, how are you, Maharaj? Everything is okay? Yes. Yeah, Prabhuji. How is everything in Noria? Odisha. Yeah. There are no Everything is Karuna, okay? everything okay, but Karuna is the everywhere now. Corona. Yes. This virus is the everywhere. And Yes. Russia and your country, Madan Mohan Prabhuji, your country, Brazil, your country Yes. now. Maharaj, nowadays we can see that the first place is America. USA is the first in the world. Second is Brazil. Third and fourth is India and Russia. Oh, Yes. yeah. Too much. Too much, yeah. But now it's decreasing. Or decreasing now. Yes, but Brazil is very big country.
So in different places is increasing, and others is decreasing. Yeah. Okay, okay, okay. Maharaj, I have one doubt. Yeah. Eu In tenho. Dumat yesterday was given one class about Bhagavad Gita, and one person asked if Arjuna is doing Nitya Dharma or Naimitika Dharma, a temporary Dharma, or if he's doing his eternal Dharma during Kurukshetra, Batalha. the battlefield. Oh. Yes? Did you understand? Your Abaj I is don't coming know like this this question. echo. Huh? Your sound big- became like so much echo, you know, echo. Eco. Desliga o seu som. Arjuna Maharaja. Arjuna. Tomorrow you can do this question. Now here Okay. night time going more night. Okay, tomorrow do this Okay. question. Okay. Sorry to take your time. Yeah. Okay, Hare tomorrow Krishna, can. Dandavat Pranams. Oh, everything okay, Didi? Yes. And you, everything's okay? Your health? Yeah. Your bhajan? Yeah. Thank you so much for the class. Okay, thank you. Okay. बोलो श्री So- मणि मंजरी देवी की, नागरी दासी दीदी की जय, नयन मणि मंजरी दासी की जय, कृष्ण कामिनी दीदी की जय, नारायणी बलराम भैया बलराम प्रभु की जय, अमल कृष्ण दास की जय, मदन मोहन प्रभु की जय, सनातन प्रभु की जय, इंदुमती देवी की जय, Hare अन्नपूर्णा Krishna. दासी की जय, वृंदा देवी की जय, Each. and Vrindavan Chandra and her Jenna की जय. Gurudev ki jai. And इंदु लेखा दासी की जय, अनादि कृष्ण प्रभु की जय, भानु दुलारी देवी की जय. Everybody put tilak, okay? You are everybody put tilak. Don't forget tilak. Sometimes Russia devotee not put tilak. Гурдев Yeah. просит тилоки ставить, говорит, что русские забывают периодически про тилоки. Yeah. Не забывайте. Okay. अन्नपूर्णा देवी की जय, हेमांगी दीदी की जय, and Ekadasi from Archinis. How you can asking Ekadasi, Damodar and Sundar Gopal Prabhu ki jay. Damodar. And you can asking Ekadasi Didi how she is the Krishna Kamini. Yes. Сейчас муж выздоровел, а Экадыши у нее осложнение на сердце, и этот длительный процесс медленно выздоравливает. А муж что? Я не услышала. Он заболел и через неделю выздоровел. How she? His Now. his Okay now? husband. No. She has some heart problem. She. Yes, she. The And husband. her husband was sick, but after 1 week he became okay. But now she is sick and she has heart problem. Oh, heart problem. Yes. Oh, heart. Which kind of problem heart? А что именно с сердцем? Ну, я не могу сказать, какое-то сложное заболевание, которое лечится не быстро. Ей сказали, что это будет какое-то время займет для того, чтобы как-то поправиться. И она расстроена, что ей тяжело там, какая-то тяжесть на сердце. Я не могу объяснить, что это. She told that she can't explain, but it is like heart disease and needs some time to become okay. And now she feels some heart, some distress in her heart. Okay. अनंग मोहन प्रभु की जय, हेमांगी दीदी की जय, एकादशी दीदी की जय, एंड नीलांबरी देवी की जय, दामोदर प्रभु की जय,
तत्याना भरोजिकिना. What name? Tatyana. Татьяна, это кто? Это Трипти. Трипти, Диди. तृप्ति दीदी की जय. भानु दुलारी की जय. Да. And अन्नपूर्णा दासी की जय. अभिराम दास की जय. जादव दास and सुंदर गोपाल प्रभु की जय. सेभिन जी. Who is Seven जी? Севинда. Seven जी. Севин, Это это моя подруга, мы с А? ней искон учились на психолога, и теперь она приходит и слушает Гурудева. अनुराधा दासी की जय. Да. अभिराम दास की जय. जुगल किशोर प्रभु की जय. अनंग मोहिनी दीदी की जय. Okay, tomorrow I can listen katha. Okay. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Anang Mohan, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Annapurna, okay. Hare Krishna. Okay. Аннапурна. Anadi Krishna. Hare Krishna, Indumukhi Didi ki jai. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gauru Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Nitai Gauru Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Okay, Gaur Premanande, Hari Hari. Haribol. Haribol. Шила Гурудев ки джай. Jai. Гурудева ки джай. Ага. Ну, понятно. Hare Krishna. Hare Krishna. ठीक हो? ठीक हो? वैभव बोल रहा था Передак. गुड़गांव से. हाँ, ठीक सब ठीक ठाक हो ना? घर में सब ठीक है? हाँ बोलो. Сижу такая из длинной банды. Говорят, кто идет. हाँ. Если. Хотя нет, ну, слава богу. А я без маски такая. ла-ла-ла-ла. क्या? हाँ. नोएडा में नहीं ना? अब जीत प्रभु से तुरंत ये कर डिस्कशन कर लीजिए. हमको ठीक से है ना? हाँ, उनसे कर लो. मेरे को इतना पता नहीं है. ठीक. अब ठीक ठाक हो ना? नौकरी क्या आपको अभी क्या गड़बड़ी हो रहा है? चल रहा है? हाँ, आपका नहीं बहुत सारे लोगों का नौकरी
हो जाएगी करना है ना करना थोड़ी सी काम हो जाए जो बोल रहे मत नीचे रखने देना हाँ नीचे रखी क्या मैं कल आएंगे